소율의 문답 22. 하나님의 아들이신 그리스도께서 어떻게 사람이 되셨나요? 그의 답변은 하나님의 아들 그리스도께서 사람이 되신 것은 참 몸과 이성적인 영혼을 취하셔서 성령의 능력으로 처녀 마리아의 복중에 잉태되어 나셨으나 죄는 없으셨습니다. Итак, 22 вопрос-ответ краткого катехизиса. Вопрос: как Христос, будучи Сыном Божьим, стал человеком? Ответ: Христос, Сын Божий, стал человеком, приняв истинное тело и разумную душу, будучи зачат силою Святого Духа во чреве Девы Марии и рожденный от нее, но без греха. 먼저 오늘 주제와 관련된 말씀을 보겠습니다. Для начала прочитаем Слово Божье, свидетельствующее об этой истине. 요한복음 1장 14절 말씀입니다. Читаем Иоанна 1:14. «И Слово стало плотью, и обитало с нами, полное благодати и истины, и мы видели славу Его, славу как единородного от Отца». 아멘. 갈라디아서 4장 4절부터 5절 말씀입니다. Галатам 4, с 4 по 5. Но когда пришла полнота времени, Бог послал Сына Своего Единородного, который родился от жены, подчинился закону, чтобы искупить подзаконных, дабы нам получить усыновление. Аминь. 히브리서 2장 14절 말씀입니다. Евреям 2:14. А как дети причастны плоти и крови, то и он также воспринял оные, дабы смертью лишить силы имеющую державу смерти, то есть дьявола. 히브리서 4장 15절 말씀입니다. Евреям 4:15. Ибо мы имеем не такого первосвященника, который не может сострадать нам немощах наших, но который, подобно нам, искушен во всем, кроме греха. 아멘. 샬롬, 주님의 평화가 여러분 모두에 있기를 소망합니다. Шалом, да пребудет мир Божий со всеми нами. 아멘. 아멘. 우리는 앞선 소율이 문답에서 죄인이 구원을 받기 위해서는 하나님의 완전한 은혜가 있어야 함을 살펴보았습니다. В предыдущем вопросе-ответе малого катехизиса мы рассмотрели совершенную божественную благодать, которая необходима для спасения грешника. 하나님의 완전한 은혜가 효력을 발휘하기 위해서는 완전한 조건을 갖춘 완전한 구속자가 있어야만 합니다. Чтобы эта благодать была безгранично эффективной, необходим в деле спасения истинный Искупитель, в полноте отвечающий всем требованиям Божьей справедливости. 오늘은 하나님의 아들이 우리를 구원을 하기 위하여서 어떻게 완전한 조건을 갖추게 되었는지 좀 더 구체적으로 확인하도록 하겠습니다. Сегодня мы с вами рассмотрим очень важный вопрос. Как же Бог Отец все устроил для того, чтобы совершить подлинное спасение? 첫 번째로 소리문답 22에서는 하나님의 아들 그리스도께서 참 몸과 이성적인 영혼을 취하셔서 사람이 되셨다고 증거합니다. 22 вопрос-ответ малого катехизиса, во-первых, ясно свидетельствует, что Сын Божий Христос принял в себе подлинное тело и разумную душу. 이러한 설명은 예수님이 우리와 똑같은 인성으로 오셨음을 강조해주고 있는 것입니다. Такое разъяснение ясно нам говорит, что Иисус пришел такой же, как и у нас в человеческой природе. 실제로 우리와 같은 몸을 가지셨고 우리와 같은 이성적인 영혼을 가지셨다고 설명합니다. И в реальности Иисус имел такую же плоть, как у нас, и такую же душу, как у нас. 사실 이 부분 때문에 과거에 논쟁이 많았습니다. О двух природах в едином Христе было и есть множество разных споров. 어떤 사람들은 유일신론을 위하여서
그리스도의 신성을 부인하였습니다. Одни ради утверждения монотеизма или единобожия, то есть единственности вместо триединства Бога, отрицали божественность Христа. 그리고 그리스도의 인성을 세우기 위하여서 그리스도의 신성을 부인하는 자들이 있었습니다. А другие опровергали божественность Иисуса для того, чтобы отстоять человеческую природу. 또한 그리스도의 신성을 세우기 위해서 그리스도의 인성을 부인하는 자들이 있었습니다. А третьи для утверждения божественности отрицали человеческую природу Христа. 그러나 죄인의 속죄를 위해서는 그리스도의 신성과 인성은 동시에 필요합니다. Но для совершения искупления по Божьему замыслу необходимы были одновременно обе природы с их естественными свойствами. 그리스도에게 신성이 있어야 하는 이유는 그의 희생의 가치가 무한해야 하기 때문입니다. Божественное естество Христа было необходимым условием в искуплении для вечной ценности Его жертвы. 또한 그리스도가 율법을 완전히 이루어야 하기 때문입니다. Также для исполнения в полноте закона Божьего о прощении. 또한 그리스도 자신이 이루신 선과를 믿음으로 영접하는 모든 자들에게 베풀 수 있어야 하기 때문입니다. И для того, чтобы крестная заслуга Христа распространялась на всех, кто принимает верою Его заместительную жертву ради спасения. 그리고 그리스도에게 인성이 있어야 하는 이유는 죄인이 받아야 하는 형벌을 그리스도가 함께 받아야 하기 때문입니다. И человеческая природа необходима была, чтобы Христос понес наказание вместо грешника и пролил кровь по закону Божьему. 그 형벌은 인간의 육신만이 아니라 영혼에게도 내려진 것입니다. Потому что наказание Божье охватывает не только тело, но и душу грешника. 그러므로 그리스도는 죄인에게 내려진 형벌을 받기 위하여 인간의 몸과 영혼을 입어야만 했습니다. Вот почему, чтобы понести справедливое наказание, павшее на грешника, необходимо было воплощение Христа. 그 당시에 하나님이 어떻게 저급한 육체를 입으실 수 있을까 하는 생각이 있었습니다. В ту эпоху было много идей, связанных с Боговоплощением. Как Бог мог принять бренное тело? 그래서 예수님은 사실은 육체로 보였던 것뿐이다 라고 주장하는 이들이 있게 되었습니다. И утвердились нелепые высказывания, которые отрицали историческую реальность явления Христа и наличие в теле Его духовной реальности. 여러분, 만일 예수님이 실제로 우리와 같은 몸과 이성을 가진 분이 아니라 그냥 육체로 보였던 것뿐이라면 예수님이 이 땅에서 당하신 육신의 고통은 우리를 속이는 것이 됩니다. Друзья, если бы Иисус на самом деле не имел тела и души, как мы с вами, или просто оказался человеком, в реальности не был вообще человеком, то умаляются и ставятся под сомнение его физические страдания, выпавшие ему земной жизни. 인간의 몸과 영혼의 고통을 모르는 자가 됩니다. И таким образом перечеркиваются все человеческие опыты, то есть телесные и душевные страдания Христа. 심지어 겟세마나 동산에서 죽음 앞에서 괴로워하며 기도하셨던 그의 모습도 가짜가 되고 맙니다. Тогда и страдания в Гефсимании, в молитвенном борении перед смертью, не соответствуют действительности. 그리고 십자가에서 받으신 고통과 죽음도 거짓이 되고 맙니다. И в конце концов страдания и смерть на кресте будут неправдой. 만일 그러하다면 예수님은 죄로 인한 인간의 모든 슬픔과 고통을 전혀 알지 못하게 되었을 것입니다. В таком случае
как Иисус, не знающий всех тягот и страданий человеческой жизни, может помочь нам. 만일 예수님이 육체로 보이는 것일 뿐 실제로 우리와 같은 육체를 입지 않으셨다면 그는 우리와 연합할 수 없고 우리의 구속자가 될 수 없게 됩니다. Если Иисус только казался человеком и не имел бы такой плоти, как у нас, то как Он может быть Спасителем нашим, который расплатился за грехи наши, сделал нас членами Божьей семьи? 그러므로 하나님의 아들 그리스도는 진정으로 사람이 되시기 위하여 참 몸과 이성적인 영혼을 취하셔야만 하였습니다. Вот почему Сыну Божьему нужно было стать подлинным человеком, то есть принять в себе истинное тело и разумную душу. 두 번째로 소리문답 22에서는 하나님의 아들 그리스도께서 성령의 능력으로 처녀 마리아의 복중에 잉태되셨으나 죄는 없으시다라고 설명합니다. Во-вторых, как разъясняет 22-й вопрос-ответ Малого катехизиса, Христос, Сын Божий, стал человеком, будучи зачат силою Святого Духа во чреве Девы Марии и рожден от нее, но без греха. 구속자는 죄가 없는 자여야 합니다. Искупитель должен быть безгрешным. 자범죄뿐만이 아니라 아담으로부터 물려받은 원죄도 없어야 합니다. Не должно быть не только собственных грехов, но и первородного, унаследованного от Адама греха. 하나님이 받으시는 제물은 흠 없는 제물이어야만 합니다. Как жертва, возносимая Богу, должна быть без порока и изъяна. 구약에서 드리는 모든 제물은 흠 없는 그리스도를 예표하는 것이었습니다. Всякая ветхозаветная жертва была прообразом Иисуса Христа, безгрешного. 곧 성령으로 거룩하게 된 그리스도를 의미하는 것이었습니다. То есть означает Иисуса Христа, принесшего себя в жертву Духом Святым. 히브리서 9장 13절부터 14절 말씀입니다. Читаем об этом к евреям по 14 стихи. «Ибо если кровь тельцов и козлов и пепел телицы через окропление освящает оскверненных, дабы чисто было тело, то кольми паче кровь Христа, который Духом Святым принес себя непорочного Богу, очистит совесть нашу от мертвых дел для служения Богу, живому и истинному». Аминь. 아멘. 그러므로 그리스도는 일반적인 방법으로 출생하지 않았습니다. Вот почему Христос родился неординарным способом. 그리스도는 성령의 능력으로 처녀 마리아를 통하여 태어나셨습니다. Он родился силою Святого Духа от Девы Марии. 그러므로 소요리문답 22는 성경의 증언대로 사람의 몸을 입으신 그리스도는 죄가 없으시다라고 설명합니다. Вот об этом и свидетельствует 22-й вопрос-ответ Малого катехизиса. Христос стал человеком, но без греха. 요한복음 1장 14절 말씀입니다. Читаем Иоанна 1:14. «И стало Слово плотью, и обитало с нами, полное благодати и истины, и мы видели славу Его, славу как единородного от Отца». 아멘. 아멘. 여기서 육신은 천막을 의미합니다. Здесь плоть сравнивается с шатром. 하나님의 아들 그리스도께서 잠시 사람의 몸과 영혼을 취하시고 우리 가운데 거하셨습니다. Иисус, Сын Божий, став плотью, открылся как источник благодати и истины, в котором обитает вся полнота божества. 요한은 육신이 되어 우리 가운데 거하신 말씀의 영광을 보고 고백합니다. Апостол Иоанн проповедует славу Логоса или Слова, то есть источника жизни и света, обитавшего в нас. 아버지의 독생자의 영광이요 은혜와 진리가 충만하더라. Он исповедует Его единородным от Отца,
и обладателем высочайшей славы. 여러분, 우리가 말씀이 육신이 되신 그리스도의 영광을 볼 수 있어야 합니다. Друзья, мы должны уметь видеть славу Христа, воплощенного Слова. 그의 영광은 아버지 독생자의 영광입니다. Его слава – это слава единородного от Отца. 하나님이 세상 만물을 창조하실 때 오직 하나밖에 없는 독생자를 위하여 창조하셨습니다. При сотворении мира единородный Сын был соработником Отцу. 또한 하나님은 세상 만물을 창조하실 때 오직 하나밖에 없는 독생자를 통하여서 창조하셨습니다. Да, сотворение мира и порядок, установленный Богом, все совершено через единородного Сына Своего. 또한 하나님은 지금도 그의 독생자로 말미암아 세상 만물을 다스리십니다. И управление и сохранение всего сущего поныне вершится через Сына Единородного. 이처럼 하나님은 한없이 하나밖에 없는 그의 아들을 사랑하시고 기뻐하십니다. И во всем отражается любовь Бога Отца к Сыну Единородному и их особые также взаимоотношения. 요한은 말씀이 육신이 되어 자신과 함께 있는 아버지의 독생자의 영광을 보고 이렇게 고백하게 됩니다. Иоанн, созерцая славу Единородного Сына Божьего, Слова воплощенного, исповедует так. 은혜와 진리가 충만하더라. Полнота благодати и истины. 여러분, 우리가 요한과 같이 은혜와 진리의 충만함을 고백하려면 아버지의 독생자의 영광을 볼 수 있어야 합니다. Друзья, мы тоже, чтобы исповедовать полноту благодати и истины, как Иоанн, должны видеть прежде всего славу Единородного Сына. 우리는 먼저 아버지의 독생자의 존재의 영광을 볼 수 있어야 합니다. Осознавая и видя эту славу Его, Единородного от Отца, 우리와 함께 계시는 그분 자체가 얼마나 영광스러운 분이신지를 볼 수 있어야 합니다. и понимать, насколько славен и величествен Христос, обитающий в нас. 성도의 신앙이 병이 들 때는 독생자의 영광 그 자체를 보지 못할 때입니다. Нельзя видеть эту славу, если вера приугасла или истощилась. 그래서 세상에 있는 다른 것을 구할 때입니다. Тогда легко отвести взора с Единородного Сына. 하나님 안에 독생하신 하나님이 아닌 다른 것을 구할 때입니다. И душа начинает искать и желать приходящего, не имеющего отношения к Богу. 여러분, 육신이 되어 우리에게 가까이 오신 하나님의 영광을 볼 수 있기를 소망합니다. Друзья, всегда взирайте на славу Бога, пришедшего к нам во плоти. 많은 사람들이 그 안에 생명이 있음을 알지 못합니다. К сожалению, многие еще не знают, что именно в нем жизнь. 많은 사람들이 그로부터 은혜와 진리를 받지 못합니다. И они, многие, остаются без Его благодати и истины. 왜냐하면 많은 사람들이 하나님의 영광이 아닌 육신의 영광을 구하며 사랑하기 때문입니다. Потому что они ищут и довольствуются плотской славой вместо божественной. 세상 사람들의 눈에는 예수는 나사렛 사람이었으며 육신적으로는 아무것도 가지지 못한 자 같았습니다. Для мирских Иисус был просто назарянином, который, на их взгляд, не имел ничего. 사람들은 그저 천막과 같은 육신의 영광만을 바라보고 있었기 때문입니다. Потому что они видели только плотскую славу, подобную шатру. 예수님은 사람으로부터 오는 영광을 구하지 아니하시고 하나님으로부터 온 영광을 구하셨습니다. Наш Иисус всегда искал и стремился к славе, исходящей от Бога, но не от людей. 우리가 그리스도의 영광을 본다는 것은 하나님이 얼마나 그를 사랑하고 기뻐하시는가를 보는 것입니다. Что такое для нас, да, видеть славу Божью? Это значит видеть, да, вот как Бог Отец любит своего единородного Сына. 여러분, 우리의 안식처는
천막과 같은 우리의 육신이 아닙니다. Друзья, обитель наша не тело, которое является шатром души. 우리의 안식처는 하나님 아버지의 독생자의 품 아닙니다. Наша обитель – это живое присутствие единородного Сына Божьего, где мы находим покой и блаженство. 우리가 그를 알고 그를 기뻐하며 사랑할 때 진리가 우리를 자유하게 하는 것입니다. И когда мы познаем и любим Его, когда Он отрада наша, Его истина делает нас свободными. 바라기는 우리 모든 성도가 말씀이 육신되어 우리 가운데 계신 주님의 영광을 보고 은혜와 진리가 충만함을 고백할 수 있기를 소망합니다. Желаю всем вам ни при каких обстоятельствах не отводить взора со славой Господа, воплощенного Слова, обитающего в нас, и исповедовать всегда вам полноту благодати и истины. Аминь. 아멘. 기도하시겠습니다. Молитва. 하나님 아버지, 하나님의 아들 예수 그리스도를 우리에게 보내주심을 감사합니다. Благодарим за Сына Твоего, Иисуса Христа. 우리와 같은 몸과 우리와 같은 영혼을 취하셔서 우리와 함께 있음을 감사합니다. Благодарим, Господи Боже, за воплощение Иисуса, за то, чтобы умереть ради нас. Он принял в себе тело и земную душу. 성령으로 그를 거룩하게 하시고 또 우리 죄를 위한 화목제물로 삼아주심을 감사합니다. Благодарим, Господи, что Ты осветил Его Духом Святым, и через Него Ты осуществил, Боже, жертву примирения. 하나님 아버지, 우리가 하나님 아버지의 독생자의 영광을 볼 수 있게 하여 주시옵소서. Отче, помоги нам, чтобы наши взоры всегда были направлены на славу единородного Сына Твоего. 사람의 영광이 아닌 하나님으로부터 오는 영광이 얼마나 충만한가 우리가 알 수 있게 하여 주시옵소서. Чтобы мы с каждым разом все больше познавали, насколько велика и насколько прекрасна эта божественная слава. 하나님 아버지께서 그를 얼마나 사랑하시고 기뻐하셨는가를 볼 수 있게 하여 주옵소서. И через это могли видеть, Господи, насколько Ты возлюбил Сына Своего, и какая отрада, Сын Твой, для Тебя. 그래서 우리에게 주신 예수로 말미암아 우리도 함께 기뻐하고 함께 사랑하게 하여 주옵소서. Чтобы мы всегда пребывали в Иисусе Христе и научались, Господи, любить друг друга и любить Тебя. 우리에게 은혜와 진리가 충만하더라라는 고백이 있게 하여 주옵소서. Благослови нашу веру, чтобы мы всегда исповедовали, Господи, полноту благодати и истины. 우리 모든 성도를 지키시고 보호하여 주시옵소서. Храни, Отче, всех нас и веди нас. 감사함 예수님의 이름으로 기도합니다. Благодарностью молимся во имя Иисуса Христа. 아멘. Аминь.